Вот письмо из Свиблова, с северо-востока, сельскохозяйственная улица, 38. Построили жилой комплекс «Ботанический сад 2». И все бы нормально, но только из-за ошибки проектирования у северо-восточной хорды вода с дороги попадает во двор жилого комплекса и затапливает там все. Выход только один – построить защитную стенку, чтобы вода не затекала и не затапливала дворы. Сделать это может районная управа. И сделать это может достаточно быстро. Потому что на носу осень, а значит дожди, а значит опять дворы будут затоплены.